Ну, стихотворение не про Новый год, а не про снег, уже много этого всего было. Называется «Голубь на балконе». Жарко, окна все открыла, чтоб гуляли сквозняки. На балконе по перилам слышу легкие шажки. Здравствуй, голубь, птица мира, с чем пожаловала к нам? С вестью радостною или с грустной весточкой к слезам? Ни ответа, ни привета. Крутит сизой головой, то одним глазком приметит, то покажет мне другой. Если с краешка сорвется, распахнет крыло и ввысь, вслед душа моя рванется, засмеется и вернется. Там без крыльев не живется, знает, больно падать вниз.